как я говорил, из того видео мы сюда завели воду. Здесь делали всю разводку. Оставили греющий кабель, потому что глубина, которую мы закопали, порядка метра, наверное. Вроде по лидерцам сказали, что проходит, но на всякий случай делали. Да, все. И здесь выходят вот эти шланги, подача воды. И здесь слив. Будет вот такой санузел. Здесь встанет еще стеночка. И все будет окей. Такие дела. Хорошего вечера. Приятных выходных всем.